Добрый вечер. Вы смотрите информационный выпуск сегодня. В начале о главных событиях. Ужесточить наказание за нарушение правил дорожного движения. Предложение на обсуждение Кабмина вынес глава МВД. Заблаговременная подготовка к новому посевному сезону. Госучреждение «Мелиорация» приступило к очистке растительных каналов. Сохранению остинского языка необходимо уделять пристальное внимание. Нужны госпрограммы и проекты. Сегодня Международный день родного языка. Министр внутренних дел Алан Гучмазов выступил за ужесточение наказания за нарушение правил дорожного движения. Соответствующее предложение глава МВД вынес на обсуждение заседания правительства. Принятие данного законопроекта позволит усовершенствовать эффективность административного наказания. Какие еще вопросы рассмотрены Кабмином в материале Зарины Кочиевой? Правительство одобрило проект закона, ужесточающий административную и уголовную ответственность за нарушение правил дорожного движения. Как отметил министр внутренних дел, документ разработан в целях обеспечения безопасности на дорогах. Целью разработки законопроекта является реализация принципов справедливости и соразмерности при назначении административного наказания, так как размеры административных штрафов в законе более не отвечают требованиям реальности и не служат целям наказания. В частности, министр предложил повысить размеры штрафов за нарушение правил дорожного движения, которые не менялись 14 лет. Принятие данного законопроекта позволит усовершенствовать эффективность административного наказания. Алан Гучмазов вынес на рассмотрение Кабмина еще один документ. Здесь он предлагает внести изменения в постановление о государственной регистрации автотранспортных средств на территории республики. Внести изменения в пункт 3 постановления, что внесет ясность для сотрудников регистрационно-экзаменационного отдела Управления государственной инспекции безопасности дорожного движения МВД Республики Южная Осетия, так как в настоящее время пункт 3 постановления запрещает резервировать серии или сочетаний символов. Целесообразно сделать исключение для государственных регистрационных знаков транспортных средств серии, закрепленных за органами государственной власти Республики Южная Осетия. Кабмин сегодня утвердил и порядок исчисления выслуги лет, назначения и выплаты пенсий, компенсации пособий лицам, проходившим службу в таможенных органах Южной Осетии. Заместитель председателя правительства рассказал, на кого именно будет распространяться эта норма. Пенсионное обеспечение будет распространяться на граждан Российской Федерации, переехавших на постоянное место жительства в Российскую Федерацию, осуществляющих свою трудовую деятельность на условиях контракта о службе в таможенных органах Республики Южная Осетия и уволенных с таможенных органов Республики Южная Осетия, а также членов их семей. Данный проект положения был разработан, основываясь уже на действующих подобных положениях для правоохранительных таможенных других органов Республики Южная Осетия и Российской Федерации. Данная работа ведется, Константин Хасанович, как вы знаете, по поручению руководства, и предлагаем принять и обеспечить наших работников таможенной службы пенсионным обеспечением. В Южной Осетии начнут регистрировать все беспилотные летательные аппараты вне зависимости от максимальной взлетной массы. Кабмин данное предложение поддержал единогласно. Учету подлежит также серийный номер пульта дистанционного управления БПЛА. В соответствии с проектом предлагается уведомление о постановке на учет БПЛА и снятие с учета направлять в Министерство обороны и Комитет государственной безопасности Республики Южная Осетия. Правительство Южной Осетии утвердило величину прожиточного минимума на душу населения за четвертый квартал 2023 года. Республика Южная Осетия на душу населения за четвертый квартал 2023 года составила 16 715 рублей, в том числе по социально-демографическим группам населения. Это трудоспособное население 17 879 рублей, пенсионеры 13 580 рублей, дети 17 708 рублей. При сравнении показателей за четвертый квартал 2023 года и третий квартал 2023 года величина прожиточного минимума на душу населения увеличилась на 10,28%.
И сегодня же Кабинет министров поддержал кадровые изменения. Родион Алборов назначен первым заместителем министра труда и социальной защиты. От занимаемой должности по собственному желанию освобожден заместитель главы администрации Знаурского района Аслан Схавребов. Зарина Кочева, Сармат Гузитаев. Информационный выпуск сегодня. Сотрудники госучреждения «Мелиорация» приступили к очистке участка оросительного канала в селе Хитагурово Цкинвальского района. Мероприятия проводятся для обеспечения сельчан оросительной водой. Кроме очистки канала от скопившегося мусора, проводится обрезка разросшихся деревьев и кустарников вдоль линии. Анжела Кукоева продолжит тему. Мелиорация приступила к очистке растительных каналов. Их необходимо вовремя подготовить к новому посевному сезону. Сейчас работы ведутся в селении Хитагурово Цхинвальского района. Канал расчищают от накопившегося мусора и растительности. По словам местных жителей, такие масштабные работы не проводились здесь уже много лет. Канал во многих местах был доверху заполнен мусором, да так, что это мешало прохождению растительной воды. Ordagi orroidettam. Amol fajistam menoshemei karumma. Na planov tauma mortama khuma ujindarron kusam. Duasada feldar bituna sistem сагдакса куттам сагдакса канам. Вместе с тем идет и обрезка деревьев и кустарников вдоль оросительной линии. Наша основная задача заключается в том, чтобы мы сохранили в рабочем состоянии имеющиеся мелиоративные сети, отметил генеральный директор управления Таймураз Гогичев. Birakusinek tejfeleszel, és probléma G adamima. Adamszel شخردت سرستوی خاطر بکنم خودت تسل سرستوی خجرت تسل سرستوی ما جتن زن کوسانو فلا چگن کتر تسقم سرازم ما بکوسان. Кроме того, мелиорация информирует жителей о том, что в их обязанности входит расчистка лишь основных каналов. Небольшие каналы, которые проходят через сельхозугодья, это уже забота владельцев участков. Также в этом году будут увеличены объемы подаваемой растительной воды в селении Аунев и близлежащие населенные пункты. Аунев шарджетай, дидмухай шарджетай, мамугут шарджетай, костай каваш шади удомай пайда кананч донурдеги самша. ما فات كنت دارون استمسا نسم فكوت دون فلاوش проблема ما خاص كتشكوتم مننم вода канал хистарси кативон факости техника шарам бомбиля дия проблема ин сортам нолна дженис нише проблема дона проблема ол кайфок дар кан дженис насдастма юкрантана цалкутуро ифтам сама хер сорстам са масакура гстам манасм са участковый мадар фажуржстам са сельсовет мадар са фажуржстам мол са цалхан. Генеральный директор государственного управления «Мелиорация» обратился к местным жителям не засорять оросительные линии мусором. В противном случае они будут привлекаться к административной ответственности. Работы по очистке каналов планируют завершить в течение месяца. Анжела Кукоева, Айда Кочева, Фатима Кумаритова. Информационный выпуск сегодня. Сегодня Международный день родного языка, отмечаемый с 2000 года. Каждый год в рамках празднования в разных странах проходят мероприятия, способствующие развитию и защите языка. В Осетии День остинского языка и литературы отмечают 15 мая. Лингвисты отмечают, что для сохранения родного языка необходимо уделять вопросу большое внимание, нужны государственные программы и проекты. Эльвира Тибилова продолжит. Международный день родного языка, провозглашенный Генеральной конференцией ЮНЕСКО, отмечается с 2000 года ежегодно 21 февраля с целью содействия языковому и культурному разнообразию. Осетинский язык относится к старейшим языкам мира и является единственным преемником скифо-сармато-аланского языка, что делает его уникальным памятником истории, культуры и самобытности нашего народа. Ne? Soğan gorta tıpar minne fund minazı rozbetsem zagraydet torezme erhatzay mohme. Hudun kezagene ka fidor vzagutek. Kodejene vzagu arf norjene vzagutek. Me qama boqana menemenke. Derinder genen ne
Без языка нет и нации. По данным ООН, в мире насчитывается около 7 тысяч языков. Из них 45% находятся под угрозой исчезновения, то есть могут в ближайшее время потерять последних носителей. Для сохранения и развития нашего родного языка необходимо уделять этому вопросу больше внимания. С 2011 года в рамках нескольких государственных программ были реализованы несколько десятков проектов. ارمك خرزو سكسك سجناي فالارمك خرزو كذا فلا اوتس برنامات ارمس برنامات كوزاي اما ارمس تشينك تشينك كوزاي ودو يرون رزاجه وورن يا ما يبازم عمل الزرقاء ومن نيتسبخ سوزاني ودا تسقاو سروزن ما قدو من نفته صابي دوني والدرا خرجان دوم كم داري تردل امباله آخر جنگ قومل جنگنا وتصدق ما قومایی بس آخر جنگی اما یمیدی سینستانیا گیول در قوم آمن در سواسابی دونه در اما اسکوبایی در و قوم داخل در داخل باکوسای داله ورشی دریستون دونیم دو قوم زورا ایرانو کد زور در ناتیون آدی ماگنیود نه ما زغن فندوی أنا من جاي در راديو كلاس تقاورو كانن ارتكاكلاسيون قد تفت زغ دكاغر تكاكلاس قاورو كانن إيران زغ ما ورس زغ ما إنجليز زغ زغ تمام استيتسب برن كلاس قاورو تم بيلينغوالون سيستما سما فنزم كلاس ما كوباخيزوي واتسن ورس زغ در تيمي تزندگون دوي. Изучение иностранного языка – это способ познакомиться с другим видением мира, с другими подходами. Так, например, в средней школе номер 3 имени Александра Джаттиева обучаются дети военнослужащих из Российской Федерации и дети из Донбасса. Учащиеся обучаются и остинскому языку, владеют им в той или иной мере. Но для каждого из них родной язык является проявлением самобытности. У каждого народа есть свой язык. То есть кто-то говорит на бурятском, кто-то на русском, кто-то на осетинском, кто-то на английском говорит, кто-то на арабском вообще говорит. То есть все народы, они по-своему одинаковы. Мы все друг другу там братья, сестры, но у всех разные языки. Раньше я жил в Забайкальском крае, в Агинском районе. Там мы изучали бурятский язык, но я уже не так уж хорошо его знаю, потому что давно его уже, можно сказать, не учил. Так что я лишь просто сейчас понимаю, на чем разговаривать на бурятском, а так могу некоторые слова сказать на бурятском. Конечно, не все слова знаю на осетинском языке, но о чем разговаривают и о чем они меня просят, я могу понять на осетинском. راگونم رسوق دوزاک آدم سیزاگو که نجوره و نناتسی در نویدینی تون خورزم رسوق دوزاک ننو Каждый год в рамках празднования Дня родного языка в разных странах проходят мероприятия, направленные на развитие и защиту языка. В Осетии День осетинского языка и литературы отмечают 15 мая. Дата праздника связана с днем выхода в свет в 1899 году книги основоположника осетинского литературного языка Кустахи Тагурова «Ирон Фендер. Осетинская лира». مخبوزونم و چگان کرای گورامد نمودخسری مایما ما کد مودخسر سوالون دوزینت آشابه افتا مدالون فزوکتر ندارینت ایستنیما وی مرای گورام من مدالون فزوکاینن و فن نای odnośnocjen naj modalunów zaguszynocjan biraszaram bundar naj małuszynocji obuno sumo wataria fastogorfai wzar nocjunów zogdarów tał kuma ja widok tałuj fidor ma odamy mi dagło fidor wart ma tobu kanam organ kanam mi ochor kanam mainot fisafan naj. Праздник отмечается широко, проводятся различные мероприятия, митинги, научно-практические конференции, концерты, выставки, конкурсы и многое другое. В этом году к празднованию будет приурочена и научная конференция в честь юбилея профессора Николая Габараева. Этот праздник отмечают и осетинские общества и диаспоры в различных городах России и зарубежных стран. Эльвира Тибилова, Заур Устаев, информационный выпуск сегодня. Роль в создании и пропаганде народных ярмарок Республиканского центра народного творчества растет с каждым годом. Благодаря проводимой центром деятельности, организации разнообразных проектов, работы народных умельцев набирают популярность. Вот и на сей раз РЦНТ объявил о ярмарке по изобразительному и декоративному искусству. Мероприятие приурочено к 8 марта. Принять участие может любой желающий. Анна Гаева делится подробностями.
Народный промысел за последнее время в Южной Осетии набирает все большую популярность, привлекая как представителей старшего поколения, так и молодежь. Центр народного творчества проявляет большую активность в создании и пропаганде народных ярмарок. К Международному женскому дню Центр народного творчества организовывает первую ярмарку по изобразительному и декоративному искусству для милых дам. 6-7 марта мы проводим ярмарку декоративно-прикладного и изобразительного искусства. В прошлом году мы провели предновогоднюю ярмарку. И она прошла очень хорошо, было очень много участников и много посетителей. Они покупали подарки к Новому году для своих близких. Сегодня мы решили продолжить эту традицию и сделать и предновогоднюю ярмарку, и ярмарку, посвященную 8 марта, традиционным и ежегодным. На ярмарке представляются работы, которые были созданы непосредственно самими участниками. Деревянная скульптура, резьба по дереву, гончарные изделия и многое другое будут радовать жителей Цхинвала на протяжении 2 дней. Участников у нас было в прошлом году более 30 человек. Мы думаем, что все они будут участвовать и в этом году тоже. В ярмарке могут принимать участие все мастера-умельцы по разным жанрам. Организаторами данного мероприятия выступили Министерство культуры Республики Южная Осетия, Республиканский центр народного творчества. По словам директора центра Эльзы Гучмазовой, в будущем планируются и другие массовые мероприятия, отметив большой интерес жителей республики. Надеемся, что наша ярмарка будет иметь такой же успех, как и предновогодняя ярмарка. Она будет проходить 2 дня, еще раз повторяю, с музыкальным оформлением. И надеюсь, что будут очень много участников. Принять участие в ярмарке может любой желающий, независимо от возраста, заполнив анкету в организационном комитете. Срок подачи заявок до 1 марта. Анна Гаева, Заур Устаев, информационный выпуск сегодня. В Госдрамтеатре идет подготовка к премьере спектакля «Черноухий князь» по роману Владимира Гаглоева «Пробуждение». Режиссер-постановщик Эдуард Келихсаев. Известный осетинский писатель Владимир Гаглоев – автор многих романов. «Пробуждение» – это произведение большого социального звучания. Действие романа охватывает период с конца XIX века до разгара Первой русской революции. Главные персонажи произведения – яркие, сильные духом люди. Стелла Бязрова подробнее. Schabar mała, da czy chleb bogar chutta. Sama. Uszkultałyd. Jak zina do bafel warunża, gema bogar chutta. Репетиции отдельных сцен новой постановки идут активно. Каждый диалог, движения должны быть отработаны до совершенства. И только после этого эпизоды будут воссоединены. Спектакль «Черноухий князь» по роману Владимира Гаглоева «Пробуждение» вновь предстанет перед югостинскими театралами в прочтении режиссера Эдуарда Келихсаева. Бессмертная классика, ставшая для многих одной из любимых настольных книг. Герои произведения, завоевавшие сердца читателей, теперь пробудятся на сцене осетинского театра. Цилиндр предложение тафала театр хишават офта охам хосрохосту ирум писатана канч на драматургия маркастастам пошагуртун жарта маж розарстун Гаглоев Владимир писа сокусодар розарстун невтхема утгос персонаж таста насыщенный образ таста сте на актер джабах вот писа. По словам режиссера, он немного отошел от классического сюжета романа. В произведении автор говорит о социальном неравенстве, несправедливости и борьбе за светлое будущее. Но режиссер, в свою очередь, ставит акцент на отношениях, чувствах между главными персонажами. Шамай именно утгос одан финиканам утгос одам армаст идеальный тана кат клауди герой тастат идеальный та кат отрицательный та дармаст отрицательный та офтане утгос одам кашим него любой адам удар хуржин одна взаржин од юканач
Кто же сыграет главные роли в спектакле? Отвечая на этот вопрос, Келихсаев сказал, что в постановке все роли главные и нагрузка на актеров будет одинаковая. Артур Гаглоев, Натья Чохели, Инга Маргиева, Батрас Кумаритова, Альбина Хугаева, Суслан Хасиев и другие покажут на сцене жизнь и быт людей 19 века. Работы непочатый край и у костюмеров и декораторов. Важно воссоздать на сцене быт того времени и погрузить зрителя в осетинское общество 19 века. Конкретную дату премьеры в Госдрамтеатре пока не озвучили, однако заверили, постановку покажут в ближайшее время, и она вряд ли оставит зрителя равнодушным. Стелла Бязарова, Сармат Гузитаев, Оксана Тактаева. Информационный выпуск сегодня. С целью популяризации родного языка среди подрастающего поколения в киноконцертном зале «Чермен» с прошлого года начался показ мультипликационных фильмов на осетинском языке. Кроме этого, руководство кинотеатра предоставило возможность любителям художественных фильмов смотреть киноленты на осетинском языке. Стоимость билета небольшая, молодежь с удовольствием посещает сеансы. В киноконцертном зале «Чермен» регулярно проходит показ популярных фильмов. Руководством кинозала принято решение помимо сеансов мультфильмов на родном языке добавить показы кинолент. Это событие не осталось незамеченным среди любителей кино. Кинотеатр регулярно посещает молодежь, учитывая, что цена на билеты символическая. Ранее мы транслировали показы только на родном языке, на осетинском языке, но к нам ходят люди, спрашивают их и на русском языке. И мы решили показывать один сеанс на осетинском языке и один сеанс на русском языке. Мы будем обновлять свои мультфильмы на родном языке. У нас есть какие-то проекты, которые мы заключили со студией «Зарватек». Торжественное открытие государственного киноконцертного зала «Чермен» состоялось в 2014 году, в день провозглашения республики. В 2014-2015 годах здесь транслировались премьерные показы фильмов в 2D и 3D формате. Но, к сожалению, после показы приостановились. Долгое время аппаратура простаивала. На сцене проходили лишь концерты и другие мероприятия. Кинотеатр «Чермен» долгое время он был, скажем так, в простой. Много из чего из оборудования они вышли из строя. Поэтапно мы будем все обновлять с Божьей помощью, с помощью руководства и спонсоров. Мы эти проблемы решим. С конца прошлого года начались показы популярных среди молодежи мультфильмов на осетинском языке. Это способствует популяризации родного языка. Кроме того, регулярно проходят тематические показы документальных фильмов, приуроченные к знаменательным датам. Также мы показываем и премьерные показы фильмов, которые сейчас транслируются во всех кинотеатрах России. Будем стараться параллельно их показывать по возможности, так как у нас нет доступа и нет контракта с кинопрокатными фирмами России. Анонсы и новости «Чермена» также можно посмотреть в соцсетях Instagram и Telegram. Руководство киноконцертного зала «Чермен» приглашает всех ценителей кино испытать неповторимые эмоции и насладиться просмотром фильмов в уютной атмосфере кинотеатра. Яна Газаева, Рауль Кочиев. Информационный выпуск сегодня. А сейчас узнаем, какая погода нас ожидает. В республике переменная облачность, небольшой дождь. В Знаурском районе днем плюс 6, ночью плюс 2. В Заурском районе днем 4 градуса тепла, ночью минус 1. В городе Квайса днем плюс 3, ночью минус 1. В Ленигорском районе днем 5 градусов тепла, ночью плюс 2. В столице республики в Цхинвале днем 7 градусов тепла, ночью плюс 2. На этом наша программа подошла к концу. Я Ирина Джуоева. Желаю вам всего доброго и до свидания.